Пане Романе, Кримський міст про нього вже говорять на заході. Що з Україна буде його знищувати? Багато дуже інформації такої виглядає це вже як анонс там. ледь не завтра до обіду. Наскільки це шкодить таким операціям? Давайте почнемо з цього. Як ну, мінімум, ми вже ждемо уничтоження Керченського моста. Ну, згод, мабуть, точно. После второго удара Службы безопасности Украины, первый удар был нанесен довольно-таки неплохо. Второй удар, то есть первый удар с помощью эм, достаточного количества взрывчатки на машине. Второй удар с помощью бэков, без экипажных катеров. Это СБУ отработало малюка. И после этого ждем третьего удара. Ничего нового, так сказать, уже, уже хуже не случится. И это, кстати, анонсы уничтожения Керченского моста больше подливают. Масло в огонь, как раз для, нервнич... для того чтобы нервничали российские оккупанты, в том числе и в Крыму, которые находятся. Потому вот уже, наверное, это работа в режиме такого тяжелого и ПСО информационно-психологической операции, которая больше давит на россиян, даже больше, чем на уничтожение самого моста. В конце концов, можно так додавить, что они сами его подорвут и скажут, что все, больше не давите, хватит уже. То есть вот в этом, с этой точки зрения надо видеть положительный момент уже вот такой явной подготовки. Но подготовка однозначно идет. Я думаю, к Керченскому мосту недолго осталось еще так сказать, находиться в этом режиме. Вопрос, вопрос механизмов вскрытия ПВО и системы обороны противника. Очень сильно они его перекрыли вдоль и в поперек, причем сверху, снизу подключили, наверное, даже Владивостокских трипангов. Там как-то 155-я бригада морской пехоты тоже рядом проходила. Всех и вся. Но ну, это, конечно, сарказм, но тем не менее, очень сложная операция будет по уничтожению Керченского Ну, однозначно буде Тобто, його вони захищають із з ну щоб з повітря не атакували, і під водою вони ще, ще по сітки там якісь позакопували, позакопували позатопляли і баржі поставили. Це ще не все. Там доволі таки серйозне підрозділення подводников работает вдоль Керченского моста. То есть у них там серьезно, включая чуть ли не боевых дельфинов, это уже реально. А то есть подключили все и вся, пытаются его перекрыть, понимают, что потеря Керченского моста, ну как минимум это потеря голов тех ответственных военнослужащих за охрану и оборону этого сооружения, незаконного сооружения. Багато пане Романе в західних цих всіх виданнях та й в наших, але говорять про те, що це має бути ну дуже серйозна комбінована атака з нашого боку, використовуючи різні засоби. Що це може бути? Буде перевага все ж таки з повітря. Ні, факт. Діло в тому, що у нас вже достатньо количество безекіпажних средств. не только воздушных, надводных и подводных. Уже стали на боевое дежурство бэки новые, тысячники так называемые. Это без службы безопасности, тысячи километров, тысяча тонн, вернее, тонна, тысячи килограмм взрывчатки. Подводные управляемые, то есть безэкипажные, средства, которые также выполняют боевые, могут выполнять боевую задачу даже те же толоки та же тысяча килограмм боезаряда, тысяча километров под, под управлением. Это, это касается морской компоненты, воздушная компонента однозначно это ракеты беспилотники именно воздушные аэро, причем ракеты нескольких видов, как минимум трех видов, то есть это это баллистика причем баллистика может быть битонобойная и -осколочно фугасная, осколочно-фугасная. Это может быть крылатые ракеты, дозвуковые, которые у нас есть. Ну, естественно, будут подключены те же крылатые ракеты, которые нам передают в Тормшеду и Скалп. Скалп доходил, мы же видели, скал доходил до Керчи. Помните Аскольд, а это несколько километров от Керченского моста. То есть э, комбинированная атака это самый оптимальный вариант. Это как раз комбинированная, комбинированная атака, к которой надо подготовиться. Здесь будет вовлечены ну, большое количество видов и родов войск и спецслужб, в том числе. А з точки зору практичності, все ж таки залізниця. Ми не знаємо там, в якому вона форматі зараз курсує через Керченський міст. Ну тобто є різні повідомлення. Вони відновили його там не одразу, і там тонажність, вже, мабуть, змінилася. Але ж уже є залізниця суходолом. Наскільки е, от, така втрата е, впливатиме на загальний перебіг подій? Вони ж все таки збудували цю залізницю по е, нашому Азов'ю. Они построили, но ее еще полностью не запустили. Там некоторые участки не протягивали сцепки, пытаются ее запустить. Скорее всего, она будет, они пытались ее к 7-9 мая запустить полностью с Ростова, то есть ленточку перерезать, будем так говорить. Но, скорее всего, это будет, наверное, в середине мая, раньше не получится. К этому времени ну, у нас есть средства поражения, которые могут эту как раз железную дорогу намного проще до нее достать, чем до Керченского моста. Первое, мост через реку Кальмиус ну, в нескольких десятках километрах под ударами Хаймерса, тех, которые у нас еще есть, М-31, из-под Угледара. Мы из-под Угледара достаем до Гранитного. Это как раз тот мост через Кальмиус. Второй мост, это та, та же железка, это через МИУС. Там интересные два созвучия. Две реки идут рядом с Тагнарогом МИУС, рядом с Мариуполем Кальмиус. И вот через одну и через другую реку или там залив брошены железнодорожные переходы. И по ним мы достать можем, причем по нашим, на нашей территории по Кальмиусскому мосту. М-31 ракетами, ну а по Миускому мосту ракетами как минимум э, С-200, то есть туда в принципе есть смысл э, его отминусовать. Здесь намного проще э, по нашей территории. Но еще и больше вантажоспроможности 100% будет, чем не Крымский мест. Однозначно, если они ее запустят, да, они по ней могут протаскивать достаточное количество сил, средств, и в принципе они могут полностью нивелировать А унічтаження моста. Почому я говорю, що скоріше буде комбінірований удар і по Керченському мосту, і от потім мостам э, по Сухопутке, по Суходолу. просто так. Да, тут хочеться зрозуміти символізм і практичність. Ну тому що ця споруда та незаконна, ми це розуміємо, і вона допомагає э, триматись э, окупантам в Криму. Але ж, от якщо я по суходолу, то це ж ну. Такі кроки може бути дуже багато чого зробленого, а втягатимуть ці снаряди і техніку, як і далі. Ми тому і комплексно будемо підходити, але Керченський мост точно треба было Дело в том, что там три е, переправи. По большому счету, что такое Керчинская переправа. Это е, паромная переправа. которая сейчас довольно-таки серьезно нагружена, то есть они размазали вот весь поток, который в свое время шел по Керченскому мосту, они перераспределили на Керченскую переправу, это на паромы там два дебаркадера с двух сторон Керченского пролива, это автомобильный мост и это железнодорожный мост. По ЖД мосту действительно там сейчас уже не гоняют они по 60 вагонов с цепки, но сцепки 5, 10 до 20 вагонов однозначно гонять. 3000 тонн, конечно, это полный состав, они на этот мост не выводят, понимая, что там есть некоторые изменения уже в конструкции, а никуда не денется. То есть после того удара, особенно второго удара, после того, как температурное было серьезное температурное воздействие на на скрепляющие блоки этого моста, то там сильно не потягаешь. Но тем не менее. Ну, его його Дело в том, що там що йдуть трубопровод, продуктопровод, електрокабіля. Тобто там цілий механізм зав'язаний там. Москва пане Романе. Після першої атаки, коли ж там і по полотниці попадали, і залізниця ж зупинилася. Тоді я пригадую цей же Аксьонов. Казав, що в нас там бензина в Криму десь ну чи не півтора, чи на, на три тижні, здається. Наскільки от для самого нашого окупованого Криму для військ окупантів, то там наскільки от саме для конкретно Криму, Кересінський місце, якщо зникне, що тоді буде з ними? Скільки вони протримуються? Ну, якщо вони запустять сухопутний коридор і ми його не унічтожимо, ли унічтожимо, то є механізми. они могут, в принципе, сцепки тягать по 3000 тонн дизеля или там, топлива и по сухопутью. А вот если отминусовать и то, и другое, то тогда будут большие проблемы. Там действительно, ну, может быть, не на, не, не на неделе, но только на месяце останется. Особенно э, в топливо, связанного с военными нуждами. То есть дизеля, э, в авиационного керосина, это тоже очень важно. Там 5 аэродромов работает, а самолеты жрут ну, довольно-таки серьезно. У них есть механизм, допустим, переброски топлива с помощью морского моста, так называемого. Ну, в последнее время боятся, они боятся даже просто в Черное море выходить. Вот подводные лодки иногда отправляют для выполнения боевой задачи. Вот калибры, помните, 8 штук шло. Это как раз подводных лодок. Каждая подлодка 4 калибра может вытащить. А корабли не выходят, потому, естественно, что морской, морской мост точно будет отсечен. Потому проблемы будут, тут вот первые проблемы с топливом в России начнутся как раз с оккупированных территорий Украины. Вот это Крым, это Запорожская, Херсонская области, они самые такие дальние получаются. Чуть проще будет там в Луганской и в Донецкой, там рядом в принципе основные нефтяные базы. Но опять же, они пока есть, пока туда не долетели беспилотники наших спецслужб. А как только туда дойдут, то, а я так думаю, что этот вопрос решен. То есть будет решаться такой синергетический эффект, эффект накопления, уничтожение свої результати. пане Роман, дуже вдячний за відповіді. Важлива ця тема для всіх нас. Дякуємо вам, Роман Светан, військовий експерт, полковник запасу ЗСУ, військовий військовий інструктор дає доїду наш ефіру, поговорим.